у залі пам'ятають, що міжнародні премії в галузі суспільно-політичної діяльності за цей час було вручено Папі Римському Іоанну Павлу II, президенту Польщі пану Олександру Кваснєвському, секретарю Всесвітньої туристичної організації Франческо Фанджалі і президенту Грузії Міхаїлу Саакашвілі. І сьогодні особливо мені приємно і почесно для нас сказати, що нині цю нагороду отримує президент Литви Валдас Адамкус. Премію вручають голова Вищої академічної ради загальнонаціональної програми «Людина року», академік, володар титулів «Людина року» 98-99 Володимир Семеноженко. І член Вищої академічної ради, народний депутат України, заступник голови Комітету закордонних справ Верховної Ради України, співголова Українсько-Литовської міжпарламентської асамблеї Сергій Бичков. Міжнародну нагороду саме вам. Вы доказали в новейшей истории мира одну вещь, которая уже переходит в истину. Настоящими соседями являются те государства, которые не обязательно имеют общую границу. Настоящими соседями есть те государства, которые в трудную минуту приходят на помощь. Вас дважды избрали лидером в вашей стране. Сегодня украинцы своим признанием номинируют вас как европейского лидера. И мы это все признаем. Jūsu ekscelencija, gerbiamas Lietuvos Respublikos prezidente. Ми вітаємо президента Литви Валдаса Адамкуса. Ми щиро дякуємо вам, пане президенте, за те, що ви є лідером європейської держави, яка відстоює демократичні принципи у всьому світі. І ви своєю твердою позицією допомогли українському народові відчути те, що його право на вільні вибори є також захищеним всією демократичною спільнотою у всьому світі. Ми дякуємо президенту Адамкусу. Ачу, Літува! Jūsų ekscelencijos, gerbimi Nacionalinės mokslo akademijos nariai, ponios ir ponai. Ваше превосходительство, уважаемые члены Национальной академии наук, дамы и господа. Man didelė garbė gauti šį apdovanojimą iš Ukrainos Nacionalinės mokslo akademijos nario rankų. Aš priimu jį ne kaip asmeninio įvertinimo ženklą, bet kaip padėką visiems Lietuvos žmonėms, kurie rėmė ir remia nepriklausomą Ukrainos valstybę ir tautą tuo metu, kai tai buvo reikalingiausia. Aš priimu šią Prometėjaus skulptūrą kaip nuoširdžios, nuo neatmenamų istorinių laikų trunkančios dviejų didžių nacijų draugystės įrodymą. Aš priimu tai kaip įpareigojimą ir toliau siekti, kad Ukraina ir Lietuva vieną netolimą dieną dalytųsi džiaugsmu ir vienose Europos namuose, vieningoje Europos šeimoje. Мне выпала большая честь принять эту награду из рук члена Национальной академии наук Украины. Я принимаю ее не в качестве знака личной оценки, а как благодарность всему литовскому народу, который выражал и выражает поддержку независимому государству и народу Украины в то время, когда это было более всего необходимо. Я принимаю этого Прометея как доказательство искренней дружбы двух великих наций, продолжающейся с незапамятных исторических времен.
Я принимаю это в качестве обязательства и далее стремиться к тому, чтобы Украина и Литва в один из недалеких дней смогли делить радость и в общем европейском доме, и в единой семье европейских народов. Ponios ir ponai, lygiai prieš 16 metų šią dieną Lietuva paskelbė atkurianti savo nepriklausomybę ir grįžtanti į laisvų ir demokratinių Europos valstybių šeimą. Mūsų kelias totalitarinio režimo palikimo atsikratymas, politinės, ekonominės ir teisinės reformos nebuvo lengvas. Mes neturėjome pinigų ir reformų patirties, tik šiek tiek paramos iš vakarų, bet daug užsispyrimo ir tvirtą pareigą prieš tėvynę, nepaisant visko, mes pasiekėme savo tikslą. Дамы и господа, ровно 16 лет тому назад, в этот день, Литва провозгласила восстановление своей независимости и возвращение в семью свободных и демократических европейских государств. Наш путь – отказ от наследия тоталитарного режима, политические, экономические и правовые реформы – не был легким. У нас не было денег и опыта проведения реформ, была лишь некоторая поддержка Запада, но мы были очень упорны и преисполнены сознания долга перед Родиной. И невзирая ни на что, мы достигли своей цели. Šiandien Ukraina žengia panašių reformų keliu. Nuo Bugo iki Dniepro, nuo Lvovo iki Lugansko, demokratijos jos idealai užkariavo žmonių vaizduotę ir skatina jos aktyviai dalyvauti valstybės gyvenime. Išnaudokite šį istorinį momentą geriems tikslams ir visos tautos labui. Šiandien didžiausias Ukrainos iššūkis sutelkti visų jūsų jaunus talentus ir ekonominį potencialą bendriems darbams, pilietinės visuomenės kūrimui, ekonominėms reformoms ir suartėjimui su Europą. Esu tikras, kad jūs garbingai įveiksite šį kelią ir dar kartą, ne kartą pratursinsite Europą ir pasaulį savo pasiekimais. Сегодня Украина идет по пути подобных реформ. С берегов Буга до Днепра, от Львова до Луганска демократические идеалы овладели воображением людей, поощряя их к активному участию в жизни страны. Воспользуйтесь этим историческим моментом для достижения целей на благо всего украинского народа. Сегодня важнейшим вызовом для Украины является сплочение ваших молодых талантов и экономического потенциала для свершения общих дел, построения гражданского общества, осуществления экономических реформ и сближения с Европой. Я уверен, что вы с честью преодолеете этот путь и еще не раз обогатите Европу и мир своими достижениями. Ponios ir ponai, baigdamas savo padėkos kalbą noriu pasakyti vieną labai paprastą, bet svarbę žinią. Kodėl aš šiandien stoviu prieš jūs? Ukrainos ateities sėkmė yra Lietuvos sėkmė, strateginis viso Juodosios jūros regione ir Europos interesas. Sakau tai iš visos širdies, nes žinau, kad jūs ir mes tikime tomis pačiomis demokratijos vertybėmis ir tvirtai apsisprendę kurti klestinčios pilietinės visuomenės. Leiskite man palinkėti kuo didžiausios sėkmės jūsų darbuose. Ačiū dar kartą už tai, kad nusprendėte paskirti šį apdovanojimą lietuviui, kuris savo širdyje visą laiką puoselės pačius šilčiausius jausmus Украиnos žmonėms. Дамы и господа, завершая свою благодарственную речь, хочу донести до вас одну очень простую, но важную мысль, объясняющую, почему я сегодня стою перед вами. Успех будущего Украины является одновременно и успехом Литвы, стратегическим интересом
всего Черноморского региона и Европы. Говорю это от всего сердца, потому что знаю, что вы и мы исповедуем те же демократические ценности и полны твердой решимости создать процветающее гражданское общество. Позвольте мне пожелать больших успехов в вашей деятельности. Позвольте еще раз искренне поблагодарить за то, что вы решили удостоить этой награды литовца, который на все времена сохранит в своем сердце самые теплые чувства к українському народу. І ми вітаємо пана Адамкуса, володаря міжнародної премії ювілейної програми «Людина року 2005».